У усіх глядачів телеканалу «Гама». На часі програма «Наголос» Батьки дітей з аутизмом подали заяви в прокуратуру на міністерство охорони здоров'я. кажуть, у відомстві закупили ліки, які не підходять дітям. Препарат можна приймати лише з 18 років, але про це в українській інструкції нічого не написано. Про проблеми дітей з аутизмом сьогодні поговоримо із гостем нашої програми. Це засновник фонду Дитина з майбутнім, консул аутизм Європа Інна Сергієнко. Доброго вечора, пані Інно. Вечора. Ну, власне, перед тим як ми прийдемо обговорювати про... Заявлену нашу тему, я хотіла би поговорити в загальному про проблеми дітей із аутизмом. Зокрема, давайте розпочнемо із кількості, скільки в Україні проживає дітей з аутизмом. А це ніхто не знає. У нас, нет, у нас нет достоверной статистики. Дело в том, что э, та статистика, которая есть по МОЗу, во-первых, свежей у нас пока нет, последняя была порядка 3800 человек, она очень сильно отличается от реальности. Даже Министерство образования дает больше, потому что потом они сталкиваются с этими проблемами. Многие родители не хотят фиксировать. Это психиатрический диагноз, стигматизированная зона. Родители скрывают и ну, официально не фиксируют диагноз. Во многих местах, вот я езжу с лекциями по регионам и изучаю обстановку на местах, сталкиваться с проблемой, что кто хочет получить инвалидность, а это инвалидность по группе А, это чуть-чуть большие соцвыплаты. Местные бюджеты не очень заинтересованы в этом, и дают команду психиатрам не ставить такой диагноз. Мы с таким тоже сталкивались. Есть еще вариант третий, когда связаны с отсутствием сервисов. То есть есть некий сервис, образовательный центр, государственный. Но в его уставе нельзя брать детей с психиатрическим диагнозом. Поэтому ребенку ставят какой-нибудь диагноз, другой зная, что у него аутизм, но чтобы он мог иметь доступ к сервисам и получать коррекционную помощь. То есть есть вот такие причины, поэтому мы очень сильно отличаемся. Есть мировая статистика. Мировая статистика сейчас дает 1 из 88, это больше 1%. Сейчас появилась свежая цифра, один из 45%. Но у нас же, так же как с лекарствами, никто не читает первоисточники. Один из 45 мальчиков. У девочек реже диагностируется. И девочки там порядка, я сейчас точно не помню цифру, один или сто семьдесят. 8, ну, -то, вот такая цифра под 180. Тобто в середньому це не один з 45, це пока не 2%. Мальчиків вже більше 2%. Ну, от, власне, є такі проблеми, так? Батьки да. не реєструють, не хочу міська влада реєструвати, зокрема. То тоді виникає питання: як взагалі ось таких дітей в українському суспільстві сприймають? Адже в Європі є спеціальні стратегії для того, чи є в Україні? вони? Поки ні. Глобальной стратегии нет. Вот сейчас есть группа общественных организаций. Мы все объединились, мы работаем вместе. Мы пытаемся вместе с нашими министерствами выработать такую стратегию. Но если Министерство образования, ну, при всех трудностях, при всей бедности, они с нами сотрудничают. Они даже сделали с нами экспертный совет. То есть не громадский, а экспертный. То есть с нами общаются как экспертами, нас спрашивают, что нужно. То, То вы только рекомендуете, можно так сказать? Нет, они говорят, напишите, что вам нужно. Если вы считаете, что нужны изменения в законы, напишите, какие нужны. То есть с нами сотрудничает Министерство образования. Да, они не все могут, там нужно финансирование, что-то занимает время, но мы видим позитивные изменения. Мы видим, что с нами начинают работать, с нами начинают считаться, наше мнение прислушиваться. То, конечно, с Министерством здравоохранения у нас контакт совсем не налажены, хотя э, вот вопрос подняла, собственно говоря, Ассоциация родителей детей с аутизмом. И я знаю, и представитель, и директор нашего фонда Лариса Рыбченко, и директор Ассоциации родителей детей с аутизмом Евгения Паничевская, они входят в рабочую группу. Я знаю, что Евгения, она там именно этим вопросом конкретно занималась очень много, и она проводит времени в министерстве очень много. Ну вот она и ее футболит одного к другому, никто ни за что не отвечает, никто не может дать ответ, и... Ну, эти препараты, все они очень нужны для детей, так? Адже они тогда втрачают возможность учиться, насколько я понимаю. Я хочу сказать, не для всех, не всем аутистам. В чем сложность с аутизмом? Они все разные. Не всем нужно все. Но есть группа детей, которым препараты нужны. Понимаете, это как сопутствующее состояние. От аутизма таблеток не существует. Но есть сопутствующее состояние. У ребенка может быть тревожность. У ребенка могут быть ну, эпилепсия, может быть. То есть есть разные дети. Гиперактивность. Им нужны препараты, чтобы они могли заниматься, чтобы они могли себя хорошо чувствовать. И именно вот эти препараты сейчас превращают ну, вот просто в опасное для жизни ребенка. Вот пропонуют новые, так? Закупили новые препараты. Заключили договор, пока ну, еще не за... закупили. Добре. Мы пытаемся остановить они... закупку. Да. Хотела чтобы узнать о разнице в качестве и в цене. Ну, смотрите. Я не могу сказать, что препарат некачественный. Препарат канадский, он разрешен к действию, да. Но э, на сайте Министерства здравоохранения Канады написано, что он в педиатрии использовать нельзя для детей только для детей старше 18 лет. И ну, хочу заваротных извинительных. Крупнейший да. факт, что да. батьки побачили самый. Да. М, на сайте Министерства охраны здоровья Канады а mm. в инструкции украинский не было зазначено. А, у нас такое законодательство интересное, что инструкция это же препарат генерик. Э, о, у нас в законодательстве написано, что инструкция должна совпадать с инструкцией основного препарата. А вот уже проверить достоверность этого совпадения... Ну, понимаете, то есть можно взять тоже действующее вещество, там действительно тоже действующее вещество, мы не спорим. Но там есть другие вещества, и мы не знаем, как они влияют. Ну, есть же Добавляем одно вещество уже другое действие. На проверки не да. препараты, Они На детях их не проверяли, поэтому не наша задача оценивать качество, наша задача как общественных организаций поднять вопрос. А на вашу думку, чему так сталося в принципе Мос? Я не знаю. Вот мы пытаемся Не Пояснивали вам взагалі представники Министерства охраны здоровья? Нет, нам присылают прекрасные письма в ответ на наши запросы о том, что, вообще, куда деньги девались, которые были. Было 10 миллионов. Потребность 18 миллионов. Да? В результате нам дают 5 миллионов. Скоротили было нас... майже на 75%. Да, так, даже от тех 10, что было, скоротили на 5, а куда нам а, а реальная потребность 18. Количество аутистов растет. Потребность собрана по регионам, реальная потребность растет. Выникает это а. это единственная программа, которую обрезали. Куда вообще деваются эти деньги, на которые они идут, если да. детей с аутизмом ну, у нас пытаются уговорить. Более того, они сейчас пытаются даже на эти средства не закупить и говорить, ну отдайте вот другим детям, Вы понимаете, там неважно, муковисцидоз тоже очень надо. А нашим не надо. Мы не против, нам тоже безумно жалко всех детей. Но если есть выделенная программа на аутиста, почему за их счет? Ну, а если взагалі от батьки відмовляться этого від препарата? препарату, ну, такой ситуации... Есть препарат, который раньше закупали. Сколько он будет а он дешевле. Сколько он обходится конкретно по цене? Он дешевле. В аптеках мы не знаем, у нас нет данных, как заключили контракты, да? Но мы видим в аптеках эти два препарата, причем дженерик стоит дороже. В разных аптеках по-разному генерический препарат стоит дороже, чем основной. Доброе, вы подавали заявы до прокуратуры. На каком этапе зарасследования? Мы еще не подавали именно в прокуратуру. Мы сказали, угу. что мы готовы материалы подать в прокуратуру. Сейчас мы обратились в Центр протегии коррупции. Они нам помогают. Они составили депутатский, они обратились к депутату. И сейчас послано в Министерство депутатский запрос. Очень серьезный, очень такой детальный. И мы ждем на него ответ. Потому что наша задача, у нас как бы две задачи. Наша задача спасать детей, наказывать виновных ⁇ это не наша задача, это задача других органов. Наша задача сейчас остановить закупку этого препарата. Если мы сможем это остановить на этой стадии, мы будем считать свою работу как общественных организаций выполненной. Да? Дальше, и в зависимости от результатов, мы... Подаем в прокуратуру в любом случае, потому что нам не нравится, что нас так обрезали и все это как это происходило. И пусть уже следователь разбирается, кто дал команду, кто сделал подлог, кто убрал э, листы с реальной заявкой, подменил их на другие. Мы не можем этим заниматься. Мы общественная организация. Мы нашли факт. Мы его публикуем, мы привлекаем к нему внимание. Мы информируем родителей о том, что этот препарат может быть опасен для их детей. Мы не можем говорить, принимайте, не принимайте, мы не врачи. А если что не будет до вас дослухано, ну, вот вы не будете это почути? Ну, смотрите, то, сейчас у нас, ну, во-первых, дети получат опасный, возможно, опасный для них препарат. Просто он на детях не исследовался. Может, он вообще прекрасный. Но этого никто не знает. То есть наши дети становятся, ну, такими подопытными Мышами, таким материалом для исследования. Но тогда родители должны знать, что их ребенок является материалом для исследования действия определенного лекарства. И сознавать риски такого препарата. Ну, мы будем только информировать. Но параллельно мы, конечно, этот вопрос так не оставим. Сейчас э, у нас Украина подписала конвенцию о правах инвалидов, является полностью подписала со всеми вытекающими последствиями. Вот недавно в октябре была специальная комиссия ООН по правам инвалидов, рассматривала выполнение, задавали вопрос по аутистам, поднималась о методах лечения, о дискриминации. На эти вопросы отвечали организации, которые никогда аутистами не занимались. Нас до того, мы вообще первый раз случайно услышали об этом, потому что аутисты из Европы, какая-то организация, подняла вопрос о методах это дохлечение в Украине, даже не мы. Им пришлось отвечать на этот вопрос, и тогда к нам обратились и попросили, чтобы мы помогли ответить. Но нас не пригласили ни на заседание, мы слишком поздно об этом узнали. Я просто гарантирую, что на следующий год мы поедем и найдем средства. Мы туда поедем, и представители МОЗа, которые будут рассказывать, что у нас все хорошо они уже этого не смогут сделать, потому что там будем сидеть мы и рассказывать, что все нехорошо. Более того, я сейчас готовлю пакет документов. У нас сейчас Генеральная Ассамблея «Аутизм Европа». Вот на следующих выходных я еду в Брюссель. Я везу этот пакет документов, потому что «Аутизм Европа» оказывается действие в международных судах. Вот они помогали французским родителям судиться с государствами, выиграли иск, да, это займет время. Мы будем поднимать вопрос вообще о дискриминации о дискриминации людей с аутизмом в Украине. Потому что даже организации, которые должны заниматься, которые занимаются всеми видами инвалидности, должны были декларировать, что они занимаются, мы от их представителей выслушиваем. Мы для одной нозологии ничего делать не можем. Что это означает? Это означает, что, например, вот если я плохо вижу, если у меня очки не единичка, да, там семерочка, значит, меня сняли очки и говорят, покажи свой интеллект а я прочитать не могу, потому что у меня забрали очки. Для ребенка с аутизмом такими очками является соответствующая среда, для некоторых таблетки, а для некоторых это их сопровождающий ассистент учителя, который адаптирует для них информацию. Так вот, нас лишают этого костыля, Тільки тому що ми не хочемо щось робити для дітей на заложні. От я їм так в обіска говорю: "Давайте заберемо слабослышащих слухові апарати, ослабовидіщих окуляри, хромих костелів і інвалідів в коляски і попросимо їх поконкурувати". Ну виходить так, що власно да. забирають у дітей за утином. Можливість ну... вообще якогось розвитку. Так. Якщо у вас конфліктна ситуація з міністерством охорони здоров'я, то на початку програми ви сказали, що з міністерством освіти у вас більш кращі відносини. Да, вони ж бідні. Да, они нас понимают, они понимают, что нужно, они с нами работают. Но там упираются вопросы в Министерство финансов, иногда там в некомпетентность других органов. А да, но да, все то... не программы для таких детей, же тут же, власне, должны быть иной совсем подход, а не до простых украинских детей. Понимаете, как у нас есть специализированные институты, которые должны этим заниматься. Есть отдельные люди, отдельные специалисты, которые хорошо знают и учат. Но пока их слишком мало. Вот их мало. Вот мы, например, как общественная организация, мы сейчас вот-вот запустим образовательный проект «Спектр», интернет-проект, где люди будут иметь возможность получать лекции, информацию вот в онлайн-режиме. Мы будем там, мы ищем спонсоров, чтобы сделать это максимально дешево или там вообще бесплатно. То есть наша задача учить людей, как жить и существовать с человеком с аутизмом. Потому что их все равно с каждым годом становится становится все больше и больше во всем мире. Мы видим эту тенденцию. Мы никуда от этого не идем. Ну куда? Несем. Что этим занимаются? Правда, только громадские организации, но как-то эти дети, они за бортом державные. Я не могу сказать, уваги. что они всегда за бортом. Я, я вот меня приглашают. Сейчас раньше меня приглашали с лекциями э, родительские организации. Сейчас меня приглашают ПМПК, отделы образования. Я сейчас читаю лекции там в институтах. Конечно, я за один семинар я не могу научить всему. Да, но я могу дать хотя бы какое-то понятие, где искать, какие отношения, чтобы, ну, как относиться к ним, как правильно понять человека с аутизмом. А, потому что он ведет себя странно, он может ребенок кричать, не контактировать. Но он ведет себя не потому, что он плохой. У него на это есть причина. Это его такой способ коммуникации. Его просто надо научить. Не надеемся, что все-таки да. ситуация покращится. Спасибо, да. И Инна, наш час завершился. я дякую что вы сегодня были гостем нашей программы. дякую вам, шановни телеглядачи, что увидели программу «На голос», на телеканал. телеканалі Гама. Нагадаю, сьогодні гостою студії була Інна Сергієнко, засновник фонду Дитина з майбутнім. Консул аутизм Європа говорили про проблеми дітей з аутизмом. Ми ж з вами побачимося вже завтра. У цій же порі. Залишайтеся на телеканалі Гама і на все добре.